с любленной позабыт. В холодном доме совсем один сижу я, горем своим убит, твой преданный паладин. И сердце бьется едва-едва, и гулок стук его в тишине. Твои зеленые рукава мне грезятся в полусне. Я был послушным твоим слугой, ни в чем нельзя меня обвинить. Не мог помыслить я о другой, не мог тебе изменить. Была для меня ты во всем права, я видел и слышал тебя одну. Твои зеленые рукава держали меня в плену. О, сколько платьев, шарфов, колец тебе я, милая, подарил, сорил деньгами и, наконец, совсем себя разорил. Зато осудит меня молва, но деньги, пыль и богатство вздор, когда зеленые рукава ласкают усталый взор. Прощай же, дева моей мечты, Господь да хранит тебя в том краю, где без меня продолжаешь ты беспечную жизнь свою. Молю, чтоб скорби моей слова услышал наш всемогущий Бог, и эти зеленые рукава на мой возвратил порог, на мой возвратил порог. Дорогие друзья, премьера этой песни состоялась на втором фестивале цифровой истории, который прошел в Москве, и в марте мы проводим третий фестиваль 16-17 числа, и там будет точно так же масса сюрпризов, в том числе музыкальных, поэтому ссылки на билеты на этот фестиваль находятся вот там. Нафису Рустамовну Джуманиязову, которая спела эту песню, вы сможете лицезреть 2 марта в Москве в клубе Powerhouse и 3 марта в Нижнем Новгороде в Harrods Pub, там пройдут концерты проекта ОСА, Остров социального ансамбля. И от себя могу добавить, что нежданно-негаданно, я окажусь 23 февраля в городе Иваново, где прочитаю свою лекцию «Петербург против Москвы. Концептуальное противостояние». Я еду туда по приглашению местной администрации, и кто знает, может, что-то из этого потом получится. Вход на эту лекцию бесплатный. Ссылки на все встречи, билеты и так далее, есть вот там вот. Приходите и увидимся с вами онлайн и, конечно же, офлайн.